Всем привет, друзья! Вы на канале Авто78. Здесь я рассказываю про вторичный рынок Санкт-Петербурга, про автомобили, которые я смотрю в подборе, которые я смотрю, просто делаю заключение перед покупкой людям. Сейчас вот у меня рабочий день, но он, правда, уже такой близится к завершению. Сегодня уже я поездил, смотрел Highlander 2004 года, старичка. Может быть, эта машина появится в продаже. А может и нет. Смотрел сейчас Прадик 1, и вечером сейчас уже такой вечер будет конкретно, но не поздний, конечно, тем более, что у нас в Санкт-Петербурге сейчас начало июня, белые ночи, приезжайте к нам на белые ночи. Посмотрите на белых ночах, как красив Санкт-Петербург, и заодно, может быть, что-нибудь прикупите. Но это если вам надо. Можете просто приехать в Санкт-Петербург. Здесь сейчас хорошо, правда, проходит экономический форум. Ну, все-таки скажу пару слов про это. Очень, наверное, это странное мероприятие в нынешнее время, потому что все-таки экономический форум задумывается как встреча неких инвесторов друг с другом, обмен какими-то мнениями, подписание каких-то соглашений. И, в общем, по-моему, изначально это планировалось для того, чтобы привлекать иностранные инвестиции в нашу экономику. Сейчас, как вы понимаете, инвестиции у нас могут быть только внутренние, внешние. Поток, вернее, даже не поток, скажем так, а привлекательность инвестиционная нашей страны, как-то она все испытывает большие сомнения. И поэтому это мероприятие вызывает такое какое-то странное ощущение. То есть, вот приведу вам один пример. Как-то мне рассказывал человек, который участвует в логистике этого форума. Он мне говорил о том, что вот автомобили, на которых перевозят всех вот этих вот чиновников, бизнесменов-чиновников. В общем, они ездят в пригород на это, так сказать, мероприятие, в экспофорум, насколько я понимаю, там это проводится. Так вот, привозят сюда то ли 250, то ли 450 мерседесов. Навехонькие С-классы, Ешки, В-классы. То есть все сюда, я их видел прям целыми пачками, они там тусуются в районе выезда из города. И вот их, так сказать, возят туда-сюда, этих людей. Эти мерседесы приезжают, соответственно, на автовозах сюда из Москвы, а потом, когда кончается форум, часть этих автомобилей здесь вроде оседает у дилеров, а часть увозится обратно. Ну, такая вот довольно странная история. То есть какое-то все, знаете, такое немножко показушное, что ли. Как-то вот на мой взгляд. Может быть, я ошибаюсь. Напишите в своих комментариях, напишите, вернее, комментарий на этот счет, если у вас есть свое мнение. А что бы вот вы думали, вернее, проводить такое вот мероприятие в нынешней ситуации, когда, скажем так, экономика наша не в самом лучшем состоянии находится? Или наоборот, нужно проводить, и пусть там приезжают все наши, так сказать, чиновники, сидят, рассуждают, как нужно повысить привлекательность нашей экономики для инвестиций. Будет интересно послушать ваше мнение. Все-таки вы, мои зрители, подписчики, это определенный социальный слой и довольно-таки серьезный. То есть выборка среди моих зрителей, я думаю, что очень-очень даже такая репрезентативная. То есть это люди, которые, ну, что ли сказать, можно так сказать, держится страна на них. В общем, если есть мнение свое, напишите про вот ваше отношение к экономическому форуму. А он ведь у нас не только один, он проводится, насколько я знаю, там и на Дальнем Востоке, и в Москве их проводится постоянно какое-то количество. В общем, если у вас есть отношение, напишите свой комментарий. Ну, это все такое лирическое отступление на фоне, так сказать, лета в Санкт-Петербурге, июня и вот этого вот экономического форума. Мы-то с вами здесь про вторичный рынок, про автомобили с пробегом. И сегодня у меня для вас очередная серия про такой вот автомобиль с пробегом. Это опять мой эксперимент по продаже машины. То есть, кто первый раз смотрит, скажу, что этим я занимаюсь для того, чтобы понять точнее психологию продавцов, поскольку я занимаюсь подбором, езжу к частникам. Вот сейчас опять еду к частнику смотреть машину. Не только автосалоны, то есть как-то так может сложиться мнение, что я только в автосалоны езжу. Нет, не только в автосалоны, еще и к частникам езжу смотреть. И сегодняшняя история
про купи-продай эксперимент, она тоже связана с частным лицом. Это машину, которую сделка, вернее, с которой была, это мой хороший знакомый, который я знаю уже больше, по-моему, 25 лет, что ли, что-то такое. В общем, такой он немножко автоубийца машин. В общем, поехали, короче, смотрим. Интересный сегодня день. Начинаю новую схему по выкупу машины. Помогаю товарищу купить прадик. Такой довольно хороший должен быть прадик. А сам, наверное, попытаюсь забрать его машину. Ну, так сказать, сделать ему трейд-ин. Машину он будет брать у дилера, а его автомобиль я попытаюсь забрать. Ну, может получится, может и нет. В общем, короче, вот сегодня начинаю эту схему. Короткий комментарий. Он обратился ко мне с вопросом, что ему нужно подобрать прадик. И вот так вот прям, знаете, повезло реально, что нашлась машина, которую вы сейчас увидите кадры. Это прадик семиместный, 17 года, уже рестайловый. Именно семиместный. Это большая-большая редкость. Это сейчас, вот сейчас на июнь 2021 года, это сейчас самые дорогие прадики, которые семиместные, идут в комплектации Black Onyx. Блин, эта машина уже сейчас перевалила, по-моему, с допами за 6 миллионов. То есть, в общем, Прада, конечно, безумных просто денег сейчас стоит. А тут вот нам попалась машина, так удачно получилось, что вот семиместная, комплектации люкс и с небольшим пробегом. Цвет перламутровый. Система по программе автоселект еще машина заходит у нас. Так что хороший вариант. 56 тысяч пробегу. Был окрашен бампер и поменена фара, насколько я знаю. Вот такой вот люкс пойдет в зачет. Ну, в смысле, в зачет такого вот люкса будет человек сдавать свою машину 2017 года, проданный в 2018 году. Цвет белый, комплектация люкс, 7 мест. Да, это у нас 7-местная машина. Редкость с люком, 7 мест. Так, и у нас здесь есть спринг динамический еще у машины. Руководство он лежит по эксплуатации по предпусковому подогревателю. Здесь у нас предпусковой подогреватель. Книжка сервисная с 2 отметочками. Ну что-то, как обычно, сигналка уже сглючила машина. Не хочет заводить. Надо будет сейчас разбираться, как ее завести. На первый взгляд, казалось бы, там, ну что там сложного, взял, да, поменял одну машину на другую, но, тем не менее, надо было, так сказать, дать заключение по той машине, которую он собирался брать, и, соответственно, его машину тоже надо было помочь правильно, так сказать, оценить, но в итоге... Ну, плюс у него там была история еще с кредитом. И, в общем, короче, такая непростая сама по себе сделка. Плюс человек, он занятой, такой отчасти политикой занят. Поэтому не до этого, не хочет он во все вникать эти тонкости. И, соответственно, забрал он этот Прадо, а его RAV4, который он убивал очень долго, я забрал себе экспериментировать с продажей. Тарахтит как дизель. Движок-то, похоже, убитый. В общем, забрал я RAV4. Еду. Ну да, на одометре тут 166 тысяч. Но сколько тут в реальности? Может 266, может 366. Машины было 8 владельцев, 2 ПТСа сменилось. Но недорого, правда, стоит автомобиль. Буду экспериментировать в очередной раз насчет купи-продай. Мчусь в будущее, в неизвестное. Вот такой вот движочек, весь в масле. Что-то в нем тарахтит. Вот тут все в масле. Ну и номер все в порядке. Кузов, кстати, не очень сильно и накрашен. По правой стороне только тут дверь покрашена. А остальное, в общем-то, ничего.
Да, но что-то тарахтел сильнее, когда я начинал ехать. Обязательно досмотрите до конца это видео. В конце я расскажу, чем это все закончилось. Это было довольно смешно. То есть даже для меня это все закончилось неожиданно. И такой был забавная концовка была у этой истории. Так что досмотрите. А сейчас мы с вами будем смотреть продолжение. Я хотел все-таки выяснить, что же там такое тарахтит. И поэтому поехал в сервис. Поначалу решил продавать, кстати, так, без всяких вложений, без всего. Но потом немножко изменил свою позицию. Итак, идем смотреть на дефектовку. Будем с вами дефектовать, что же у нас с двигателем в этой машине. Несколько дней простояли. Потеплело на улице. Ну-ка. Масла полно на щупе. Его тут, правда, и на движке полно. Сейчас будем делать холодный старт. Ну, пробуем. И ничего. Так, говорят, может быть проблема в сигнализации. Попробуем другим ключиком. Нет, ничего не происходит. Попытка номер 2. С проводами. Есть. Завелись. Пошла работа движка. Ну чего, вот еду на машине. Ну, так вот, по большому счету, ну, печка, да, тут холодит на эту сторону. Движок, надо посмотреть, скорее всего, это, наверное... А, не знаю, сейчас узнаем, еду к мастеру. Да, подогрев заднего стекла не работает. Что еще? А, ну, подвеска там вся гремит. Но, если подходить с точки зрения того, что это автомобиль стоит недорого, ну, пускай не 400, 400, конечно, я подзагнул, когда собирался его продавать. Ну, допустим, за 300. Вот за 300. За 300 тысяч. Японский автомобиль. RAV4. Надежный. Если так вот еще там оставить себе 30-40 тысяч на вложение потихоньку. И на лето, допустим, на осень, на весну. Ну, чтобы не мучиться там с зимней эксплуатацией. Так, нормальный абсолютно аппарат. Че, езди и езди. Японская машина. Все работает, дворники работают, что там еще, двери работают, центральный замок работает, автомат работает. Что еще нужно для передвижения, допустим, по городу? Ну, конечно, я никому не могу эту машину порекомендовать с точки зрения там какого-то подбора или чего-то типа там. Берите, тачка нормальная. Ну, даже омыватель работает. Но опять-таки, повторюсь, да, кстати, вот 166 тысяч на одометре. Ну, понятное дело, что это, конечно, нереальный пробег. Опять-таки, повторюсь, если вам нужен какой-то вот автомобиль рабочий, поездить какое-то время, там, ну, всякие жизненные обстоятельства есть у людей, и вы как бы доверяете японскому автомобилю. Потому что, в принципе, вот Солярис, вот за 300 тысяч, поверьте мне, Солярис будет не в лучшем состоянии. Вот, да, он, может быть, будет моложе годом, но это будет машина из-под такси, у которой пробегу, я думаю, будет минимум 300. А то, может, и побольше, может, и все 500 000. А тут все-таки реально японская тачка. Да, у нее прекрасно читается там ВИН-номер, заводская табличка под капотом. То есть в этом плане тут вопросов никаких нет по юридической чистоте. Хотя у машины когда-то был двойник, о чем имеется запись в ПТСе. То есть это было много лет назад. И после этого она уже несколько раз там ставилась, снималась с учета, и номера сейчас ей там человек сохранял. То есть никаких вопросов по юридической чистоте тоже у этой машины нет.
Ой же тут все черное. Тут просто гуталин сплошной, да? Или бывает еще покруче? Так, проверяем компрессию. Газ в пол, да? Нажимаю. Так, снос цепи вроде бы все нормально. Сейчас вот проверяем компрессию. О, аккум, наверное, сдох. Ничего не происходит. Пробую. Что показало? Есть компрессия? Ура, компрессия есть. Не забивают. Проемы здесь не тронуты. Вот здесь только дверь крашена. Я особо тут не упирался сильно, потому что я был занят. Так, здесь обе двери, в смысле крыло, задняя и дверь, вот это, они не крашены. А, то есть теоретически все-таки цепь, возможно, подлежит Ну, замене. если муфта разбита, то с новой муфтой как старую цепь. Ага. Ну и не сказать, что тут прям что-то супер гнилое было. А там рейка в масле, да, Сань? Да. Ага. Да нет, нормально. Сколько ему еще жить-то? Неизвестно. Готов. Да, достаточно. А, можно еще этим? Или может какой ролик? Генератор? А, то есть это типа газу даешь, и она отлипает. Все, чуть газу дали, и все, муфта отвалилась. Вот опять она начала тарахтеть. Опять газу дать, она опять отлипнет. О, опять тихо работает. Немножко газу дал. И все, затихло. Сейчас опять чуть постоит. И опять начнет тарахтеть. И плюс генератор, да. В общем, тарахтит что-то в генераторе. И муфта залипает периодически и начинает тарахтеть. То сильнее, то меньше. На камере выглядит страшнее. В жизни вроде не так сильно тарахтит. Капот, когда закрыт. Ну что я хочу сказать, ну ничего такого уж прям сверхкритичного не вывел этот заезд. Нельзя сказать, что здесь все прям совсем страшно, что движок там надо выкидывать или что-то делать. Да нет, муфту поменять и генератор, наверное, подшипник или что-то там тарахтит. Он сейчас тарахтит слышно.
Но, в общем, это все не такие уж и критичные деньги, которые там надо прям сотни тысяч. Нет, 30-ку вроде за муфту и за работу. И то это тут как бы у меня мастер не дешевый, а можно все и дешевле сделать. Вот такого вот он внешнего вида. У нас на более-менее нормальном освещении его можно рассмотреть. Фары желтые, конечно. Резина, диски тормозные в порядке. Резина еще послужит, зима, шипы, там еще второй комплект есть. Да нет, что? Еще поездит какое-то время. Еще поживет, как у нас в стране долго живут машины. Тойоты в особенности. Ну вот, собственно говоря, и вот она примета форума. Видите, какой-то везут кортеж. Правда, небольшой, всего лишь несколько человек. Но, тем не менее, вот так вот с милицейским сопровождением. Так вот, дефектовка это не выявила, для меня, по крайней мере, ничего такого критичного. Посмотрели все, сделали заключение. Ну, просто мне надо было самому понимать. Так, давайте-ка вам немножко покажу видов Санкт-Петербурга летнего. Так вот, мне надо было самому понимать, что же все-таки происходит с движком, насколько это все критично, насколько это все требует вложений или не требует вложений. И, в общем, решил я, что нет смысла заниматься этой муфтой VTI и там генератором, который, видимо, там какой-то подшипник или что-то еще тарахтит. И надо продавать так. В общем, вот в принципе, все, я думаю, вам понятно, что, в каком состоянии это была машина. И я вот ее в таком виде и выставил в продажу. Ну что, прошло пару дней, как я съездил в сервис, и в тот же день я выставил машину в продажу. Решил что-то не ждать, ничего не делать, думаю, дай-ка я поставлю в продажу, да и все. Пусть продается, посмотрим, какая будет реакция. Ну, реакция, конечно, была бурная, потому что я поставил машину в цене по... Она, короче, вторая стоит по России, по ценнику за 2002 год. На автомате полный привод. И, в общем, конечно, первый день куча народу позвонила. Типа, сейчас приедем. Но никто не приехал. Это очень смешно. Надо сказать, что я здесь поступаю не совсем как типичные продавцы. То есть в объявлении я написал максимально все про машину, что, так сказать, хотел сказать, и чтобы мне не звонили люди, которые, ну, такие вот, знаете, витают в облаках и думая о том, что первая цена по России, ну, одна из первых, там, вторая цена по России, это будет машина, значит, такая, которую надо бежать, сломя голову, брать, потому что она очень хорошая. Нет, эта машина не очень хорошая, можно так сказать, что вообще эта машина убитая. Я написал, что надо менять муфту в VTI, надо делать подвеску, еще какие-то мелочи надо делать, но, в принципе, там коррозии нет, то все. Написал, чтобы звонили реальные люди, то есть кто понимает, что за состояние автомобиля. В принципе, пара человек позвонили, они как бы, да, действительно поняли, о чем идет речь, но никто не приехал. Посмотрим, как это будет все развиваться дальше, потому что цена стоит все равно маленькая. Не, они уже узкостроены, видно даже по ним. Не, они, да, тут мутные, да, никто не занимался. Все, короче, сейчас его сдаю в мойку. Посмотрим, во что он превратится. После мойки будет получше. Я надеюсь. А то что-то народ как-то неактивно реагирует. Вернее, реагирует-то активно, но никто не приезжает. Надо, чтобы кто-нибудь приехал. Сейчас мега фотки сделаю. И все, я думаю, пойдет. Ну, не сказать, чтобы, конечно, супер-мега отмыли, но вид все равно есть у машины. Все равно вполне себе еще живой, не гнилой, ничего, дыр никаких нет по дверям, ничего не колосится, не развалилось. Фары полирнули, ну, так себе. Да, бампер поцарапан, еще есть косячки, но в целом-то все равно... Тачка-то, вон пороги, смотрите. Ничего не ржавое, ничего не развалилось. Дверь вон не ржавая, резина есть еще на машину. Зимняя, в принципе, вполне приличная резина.
салон. Ну да, что-то не чистили кресло, не дочистили. Но в общем-то, нормальный абсолютно равик. Все, пороги не гнилые, ничего нет такого страшного. Поскольку на улице лето, то вот, пожалуйста, и Феррари вам тут стоят на побережье. Ну, не на побережье, вернее, а тут недалеко от Петропавловской крепости. Красивая, красивая Феррари. Не помню, правда, что это за модель. Забавно было, конечно, все-таки продавать автомобиль одним из самых первых по рынку. Смешно очень некоторые перекупы. Прям, ну, я же всех понимаю, поскольку я, так сказать, всю эту кухню знаю изнутри. Очень смешно было, конечно, читать, как обычно, чаты. Ну, вернее, не чаты, а переписка, когда люди начинают писать вместо того, чтобы звонить и задавать всякие вопросы. И вот там, типа, у меня цена была, по-моему, 385 или что-то такое, или 387. И вот, значит, там начинают писать: за 330 отдашь, там, за 300 отдашь. Ну, я советую людям: ищите за 300. У меня, говорю, цена, пишу, и так цена, в принципе, одна из первых. На что мне отвечают: нет, это не первая цена по России, есть дешевле. Логично возникает тогда вопрос: а что ж ты у меня-то тогда спрашиваешь, если есть дешевле? Иди и купи дешевле. Сегодня пятница, отличная погода в Санкт-Петербурге. 25 почти градусов тепла. И, в общем, смотрите, как хорошо людям в Петропавловке. Отдыхают, загорают. Ну, это они. А мне-то надо работать еще. Еду вот куда-то на окраину города, в пробочках стою, толкаюсь. Ну, вернемся к RAV4. Текущая работа. Текущая работа, может быть, кстати, что-нибудь в конце еще покажу, если удастся там снять этот Прадо, который еду смотреть. Так вот, естественно, все-таки покупатель нашелся. Ну, понятное дело, когда ты продаешь по такой цене, понятное дело, что все равно, конечно же, найдутся покупатели. Вы прям сами его погоните туда? Или на каком-то транспорте поедете? Не знаю, подумаю пока. Пока с этой границей тоже. А, еще же граница закрыта, да? Там грузовые, да, есть. А, фуры, наверное, пускают, да? Да, А его да. уже можно загнать в этот, ну, фуру прямо отвезти, да? Да. А если они идут отсюда туда, или без разницы? Как? Ну, если обратка какая-то идет, дешевле все равно не отдают. Ну, не берут, в смысле, дешевле. Братья из Братской Республики приехали, из Киргизии. Посмотрели машину вот сейчас. Ну что, бегусь к ним с договором купли-продажи. Как всегда, был жесткий торг с людьми из азиатских республик. Ну ничего, вроде до чего-то договорились. Хотя не знаю, может уже уехали. Может и не ждут, может передумали. Сейчас все узнаем. Все, договора написанные. ПТС, конечно, у меня веселый на RAV4. Там он надписи, что дубликат взамен сданного. Взамен утильного ПТС. А еще есть одна запись. Бланк ПТС такой-то, такой-то имеет двойник. После исследовательства, что ПТС является подлинным. Госзнак, материал об исследовании, город Королев. То есть такой великий ПТС. Это второй дубликат. И в нем еще и есть запись о том, что был двойник у этого RAV4. Так, ну чё, невзирая на все это, жду ребят. Машина должна уехать вроде бы как в Киргизию. Все, поехал RAV4. Уехал RAV4, все завершилось благополучно. Правда, после жесткого торга, долго-долго меня там братья наши из Братской Республики душили, два молодых парня. Но в итоге, как бы, все-таки мы с ними договорились. Мне тоже надо было машину продать, потому что она какое-то время уже постояла. И, в общем, было понятно, что вряд ли там выше определенного уровня за нее уже я получу. Но все нормально, как бы машину отдал. А дальше вот было еще интереснее. Заявили они мне, что покупают машину для отца, и она поедет в Киргизию. Туда, типа, повезут ее на фуре через какое-то время. Сейчас они там договорятся на доставку, то все, как бы, может быть, что-то тут подремонтируют. Но это оказалось не так.
В общем, перекуп на перекупе перекупом погоняет, как говорится. Прошло, наверное, может быть, кстати, недели 3, а может быть даже и месяц. Звонят они мне. Причем нашли даже меня так. У них не было прямого телефона. Нашли, разыскали меня. И давай типа задавать вопрос, что вот нам бы надо договор от предыдущего собственника. О, какие мачты в небе Петербурга. Так вот, прошло, соответственно, некоторое время. Звонят мне, уж не помню, как его зовут, очень сложное имя выговорить на наш язык, хотя для них, наверное, это простые имена. В общем, звонит, говорит, мне нужен договор от прежнего собственника. Я говорю, да я вроде давал. Говорит, ну мы подъедем, мы его, по-моему, куда-то потеряли. Приезжают на RAV4. И дальше, значит, что-то поговорили. Я им договор отдал, они уехали и снова мне звонят через какое-то время. И оказывается, они эту машину решили сами продавать. Выставили ее на Авито и, значит, ловят покупателя. Что-то там, по-моему, подделали. Ну так, когда они ко мне приезжали за договором, я обратил внимание, что чехол напялили на руль зачем-то. Ну так, вроде машина не сильно изменилась. Я что-то так не заметил ничего, но как-то увидел, что чехол на руле появился. И, значит, они давай мне вопросы задавать. Мы вот ее продаем, вот выставили на Авито, вот у нас есть покупатель, но что-то там он сомневается, то все, вот тут она как бы не на учете, а я ее на учет не ставил, продавал так на договоре. И, в общем, начали мне задавать вопросы. Я говорю, да ради бога, все, что надо, как бы отвечу, можете не сомневаться, машина моего хорошего знакомого, он, если надо, подтвердит, что да, у него я покупал этот автомобиль, то есть все в порядке, с юридической чистотой, вообще, говорю, все отлично. Дальше было еще смешнее. Снова они мне звонят, но я им-то все объяснил, они там типа уже с покупателем ставят на учет, потом опять звонят мне и говорят, а вот типа, если мы ваш телефон дадим покупателю, вы, говорит, можете ему это все объяснить? Я говорю, да ради бога, пожалуйста, объясню. Звонит мне покупатель. Оказывается, человек покупает у них машину на перепродажу в Новосибирск. И начинает меня спрашивать, что да как. Я говорю, ну так, мол, так, да, все подтверждаю, да, это я купил у своего знакомого машину, знаю действительно его, ну это реально так и есть, я знаю действительно человека больше 25 лет. Хороший мой знакомый периодически ко мне обращается. И мне это, значит, человек из Новосибирска говорит, по-моему, его Дмитрий, что ли, зовут, говорит, а может у вас еще какие-то машины есть? Я вот гоняю в Новосибирск на продажу. Я говорю, нет. У меня, говорю, нет машин. Я, говорю, не занимаюсь особо этим. Так, от случая к случаю. Ну, в общем, смешно, конечно, получилось, что киргизы оказались такие ребята хитрые. Оказывается, никуда они машину не собирались отправлять. Все, придумали эту историю. Сами ее, значит, скупили у меня. Что-то там, видимо, подшаманили. И выставили еще раз ее продавать. И даже нашли покупателя. Я, правда, не знаю, по какой цене они продавали и по какой цене она в итоге ими была продана. Смотрите, какая красота на набережных Санкт-Петербурга. Кораблики катаются, байдарочки и прочие плавсредства, разрешенные и не очень разрешенные. Да, тут, наверное, одно из самых широких мест на Неве в городе. На этом на сегодня все. Такая вот очередная история про купи-продай. Будут еще много всяких роликов про, в том числе и Land Cruiser ваши любимые, как мне рекомендует YouTube, что типа вы размещаете не на ту тему ролики, поэтому они пользуются меньшей популярностью. В общем, короче, YouTube за меня решает, какие нужно ролики размещать у меня на канале. Ну, в общем, все будет, видео еще много, так что подписывайтесь, заходите во все соцсети, все контакты есть под видео, и на экране всегда есть здесь, когда идет ролик, всегда можно найти координаты мои. Так что, в общем, до новых встреч, подписывайтесь на канал, всем удачи, хорошего здоровья, работы, пока!